Бонапарта и стали одноклассниками. Из этих мальчишек выросли поэты, министры, офицеры, сельские домоседы и мегамонные путешественники. Пушкинский выпуск, Пушкинский лицей – вот о чем наш сегодняшний рассказ. Пороховский Владимир, 13 лет. Далеко.
Исполнится завет моих мечтаний, промчится год, и я явлюсь к вам. О, сколько слез, и сколько восклицаний, и сколько чаш подряд в небеса. После окончания лицея через 10 лет мы решили праздновать серебряную дружбу, через 20 золотую. С 1880 по 1882 год я отмечал один, последний живой лицеист. Присутствовал сам император Александр I с семьей. Было много гостей. Пойдем в лицей в 6:00 утра, потом молитва, завтра уроки. Ежедневно 7:00 уроки, остальное игры, прогулка, гимнастика. По средам и субботам бывало вечернее танцевание или фехтование. Больше всего о дружбе писали и говорили в царском селе, а на 1817 года, не окончание лицея. Thank you.
тебя обманет. Не печалься, не сердись, день уныния смирись. День веселья, верь, настанет, сердце будущим живет. Настоящее уныло, все проходит, все пройдет. Что пройдет, то будет мило. Наше главное состояние было дружба. Оно было выше удачи, карьеры и даже любви. Больше всего о дружбе писали и говорили в царском селе. Она 1817 года, в дне окончания лицея. Во время выпуска директор лицея надел на пальцы чугунные кольца, символ крепкой дружбы. Впереди у нас была вся жизнь, но никто не забыл лицей и друзей, наше отечество. Прошло.
всякие шестые классы, посвященные Новому году. От имени администрации школы поздравляю вас с наступающим Новым годом. Годом обезьян! Всего вам доброго и хорошего!
по стакам доведет до русских сказок. И чем будет холоднее, тем вы встретитесь скорее. Thank you.
не машину ржавую, а снежную державу. Я надеюсь, что тебя не разгневаю. Я мечтаю снежной быть королевой, нежной пташкой в дом тебе прилечу. Ничего я не хочу. Хочешь, хочешь, не надо противиться. Ты счастливчик, я тоже счастливица. Назначаю свадьбу, все оплачу. Я жениться не хочу. Ах, ответом я таким огорошена. Зря не хочет Дед Мороз по-хорошему. Денег куча у меня, не шучу. Ничего я не хочу. Ах так, я вам это припомню. А ты решишь, Кощей? Кощей, сюда, сюда. Куда, господа? Нам некуда. Новый год встречать. Сидят уже, ждут не дождутся. А вот и Новый год. А ты, Мишенька, просыпайся, Новый год проспишь. Мне хочется чуть посмотреть на черты дорогие твои.
Но ведь, милый, грохочет война, рыщет враг по просторам родным, и любовь наша, наша судьба проверяется в дыме войны. Не тоскуй же, герой дорогой, этим самым хочу я сказать. Легко ты, но в сердце с тобой, вижу я, дорогие глаза. Ветер песни мою унесет, чтоб тебе помогала в бою. Помни, что девушка верит и ждет, и в любовь, и в победу твою. Чтобы они мне больше не мешали.